У Всесвітній день шоколаду в Одесі встановили шоколадний рекорд. Там представили найвищу в Україні інсталяцію – 1 метр 43 сантиметри заввишки. Важить вона 10,5 кілограмів. Зроблена лише із шоколаду чорного і білого. На створення фігури пішло 2 тижні. Мы сели, придумали то, что характеризует нашу Одессу, олицетворяет ее дух, олицетворяет колорит Одессы. Соответственно, самое, что происходит интересное в Одессе, это Одесский международный кинофестиваль, а также все достопримечательности Одессы, которые мы воплотили на этой фигуре.